Привет, ребята! С вами я, Маша. И сегодня я снимаю такое видео. Обзор на мои игрушки. Ну как? Не на все мои, конечно. Но некоторые реально мои. Ну, их у меня очень много. Так что советую вам поставить лайки. Смотреть это с удовольствием. Ну, а мы погнали! Так, мы продолжаем. Вы тут уже, наверное, видите чью-то руку. Но это самая последняя будет игрушка. У меня есть вот такая хаски. Сейчас, ребят. Вот такая хаски. Она, конечно, не моя, мне ее дали на время. Мне очень эта собачка нравится. Смотрите на ее глазки. Вот. Просто посмотрите. Посмотрите вот на эти милые глазки. Мне она очень понравилась. Так что вот мне и дали на время. Ей, ну, как бы я ей не играю, она просто мне для красоты. Так, откладываем сюда. Следующая игрушка это ждун. Вот такой он милый, с шарфиком, который я связала сама. Ну, как бы. Извините, ребят, забыла вас предупредить, то, что я болею. Ну, продолжаем. Вот такой он оранжевенький, просто синеньких не было. Я решила, ну, возьму оранжевенький. Что тут поделаешь-то? Он мне очень нравится, он такой крутой. Он такой милый. Так что ставьте лайки однозначно. Следующая игрушка это моя, ну, любименькая. Вот такой кролик, его зовут Крол. Да? Да? Да. Есть вот такая зайчиха. Ну, мне сестра ее подарила. Ребят, есть очень много игрушек у меня. Их очень много. Вот такой мишка. Мне его подарил мой друг. Ну, как друг. Ну, друг. С которым я уже не хочу общаться. Вот такой вот маленький мишка. Вот такая вот сова. Она такая замечательная. Вот посмотрите на ее серенькие глазки. Она такая милашная. Потом у меня есть вот такая овечка. Она вешается вот так вот ее. Можно вот так вот брать. Сейчас, погодите. Итак, продолжаем. Вот. Есть вот такая панночка с цветочком. Мне ее подарила моя лучшая подруга. Спасибо, Ксюша. Она такая миленькая. Так. Следующая. Это такая собачка. Вместе с такой собачкой и... Стоп, я разве ее не взяла? Нет, я ее брала. А, вот. Видите? Видите? Сейчас, ребят. Вот такая лошадка, собачка и еще одна собачка. Ингуго. Смотрите. Да, она лысятина. И вот такая радуга Дэш из My Little Pony. Следующее это вот такой вот мишка. Нам Дед Мороз на Новый год с сестрой подарил. Это моя, у нее вроде в городе, или это ее, я не помню уже. Потом вот такой вот тигр или лев, не знаю. Вот такой вот котик. Он такой милашный. У него хвост крутится. Фух, мне уже жарко. Морская черепашка по имени Наташка с очками, с гитарой, такая вот крутая. Вот
такая вот черепашечка. Миленькая. У нее глазки такие миленькие. А в воде они вообще такие миленькие. Вот такая вот лягушечка. С зелеными глазками. Она такая миленькая. Мне ее подарили, когда мама работала в школе в Пушкине. Там некоторые из классов смотрели фильмы, когда школа была. Я такая, может, мне с ними посмотреть. Там девочка сказала, когда она закончила школу, она мне подарила эту лягушку. Потому что я всегда с ними фильмы смотрела. Вот эти игрушки, они очень милые. Посмотрите на эту милоту. Это тоже лучшая подруга подарила мне, когда приехала с деревни. От бабушки. И вот такая овечка от Чу. Ну, вот, Чу. Она очень милая. Такая надо постирать. А вот следующая игрушка. Официально моя. Без вопросов. Вот такой вот большой плюшевый мишка, смотрите. Ребят, кому понравился этот видосик, ставьте лайки. Вот такие. Подписывайтесь на мой канал. Вот там внизу нажимайте на колокольчик, чтобы всегда узнавать, какие у меня скоро выйдут видео. Или видео. Я желаю всем удачи. И всем пока. Я буду смотреть на синичек, которые у меня на балконе. Она улетела. Пока.